Здравствуйте, друзья! Наше сегодняшнее видео посвящено основам основ, 6 ключам окклюзии Эндрюса. Я не буду долго и нудно рассказывать о всех 6 ключах Эндрюса, я просто остановлюсь на 3 самых главных, которые имеют для нас первостепенное значение в клинической практике. Итак, первый ключ. Первый ключ на самом деле не был придуман самим Эндрюсом. Он задолго до него, еще лет 50 задолго до этого, был предложен Эдвардом Энглем, который сказал, что почему бы не сделать так, чтобы вся окклюзия сводилась к тому, чтобы мезиально-щечный бугор первого верхнего маляра находился между двумя буграми нижнего первого маляра. Что сделал Эндрюс? Он взял 120 пар моделей людей с идеальным прикусом, которые никогда не лечились ортодонтически, и он взял 1150 пар моделей людей, которые уже прошли ортодонтическое лечение. И он сравнил, какие же характеристики идеального прикуса нелеченных пациентов могут быть перенесены на характеристики прикуса, леченного ортодонтически. После этого он пришел к выводу, что не просто мезиально-щечный бугор должен находиться в межбугровой фиссуре нижнего маляра, а он сказал о том, что этот маляр он должен быть наклонен определенным образом, как раз так, как оно изображено на рисунке, что на самом деле дистальная поверхность дистально-щечного бугра верхнего маляра должна обязательно соприкасаться с мезиальной поверхностью мезиально-щечного бугра нижнего второго маляра. В этом и заключается суть первого ключа окклюзии Эндрюса. Переходим ко второму ключу. Второй ключ говорит о том, что такое мезиодистальный наклон или ангуляция зуба. Если кратко, то Эндрюс, когда изучал ангуляцию зуба, он рассматривал исключительно коронку зуба. У него не было никаких абсолютно ориентиров, которые бы говорили о том, каково же положение корня. Он не знал об этом. У него не было конусно-лучевой томографии, поэтому все, на что мог он ориентироваться, это только на какие-то анатомические ориентиры коронки зуба. Поэтому о том, каким образом и под каким углом расположена ось, продольная ось коронки зуба, он мог говорить только исходя из продольных анатомических структур. Итак, если мы говорим о том, что такое ангуляция зуба, мы говорим о том, что это угол между перпендикуляром к окклюзионной плоскости и вот этой продольной осью, которая проходит через коронку зуба, несмотря на то, каким образом расположен корень. О том, как расположен корень, мы сейчас не говорим. Мы говорим только о том, как располагается коронка. Итак, если кратко, зачем нам нужна эта ангуляция? Как мы это можем использовать на практике? Представим себе прямоугольник, который расположен ровно под углом 0 градусов к той самой окклюзионной плоскости. Если считать, что это продольная ось прямоугольника, то угол между перпендикуляром к окклюзионной плоскости и продольной осью прямоугольника 0 градусов. Если прямоугольник располагается под углом 0 градусов, он занимает в проекции определенное количество места. Если же мы этот прямоугольник развернем, то его проекция на окклюзионную плоскость станет значительно шире. Что же это означает? Как это можно применить? Изменяя мезиодистальный наклон зуба, особенно передних зубов в переднем участке, мы определенным образом контролируем наличие места в переднем участке. Чем лучше мы программируем мезиодистальный наклон в переднем участке, тем лучше мы будем контролировать избыток либо дефицит места в переднем участке, и этот избыток либо дефицит места будет лучше устанавливать зубы относительно сагитальной плоскости, то есть overjet, и он будет точно таким же образом перераспределять эти промежутки, которые могут остаться недозакрывшиеся, например, после ретракции переднего участка к боковому. Третий ключ окклюзии – это торк. Торк или вестибулооральный наклон зуба. Что такое торк? Определение торка таково, что это наклон касательный к точке, которая находится в середине коронки зуба, относительно перпендикуляра, опять-таки, к той же самой окклюзионной плоскости. Почему мы говорим о том, что это касательное? Потому что это касательное, которое проходит относительно точки, находящейся в середине клинической коронки зуба, эта точка представляет собой ту точку, где располагается брекет. То есть, по сути, торк – это то, как зуб, либо его наибольшая кривизна отклонены относительно перпендикулярно к окклюзионной плоскости. Каким образом торк вообще влияет на что-либо? Если мы представим себе прямую, либо проволоку с прямоугольным сечением, которые припаяны перпендикулярно 4 отрезка проволоки с точно таким же сечением. Если мы начнем скручивать эту проволоку, добавляя какой-то торк в нее, и мы будем изменять этот наклон таким образом, что он будет представлять собой лингвальный наклон корней, это будет приводить к тому,
вот это изменение и скручивание проволоки, это будет приводить к тому, что корни зубов будут конвергировать, они будут сближаться, в то время как коронки, наоборот, они будут расходиться. Что нам это дает? Это говорит о том, что когда мы вносим какой-то торг, этот торг одновременно будет влиять на ангуляцию зубов. То есть, вводя торг, мы должны помнить о том, что ангуляция зубов будет изменяться, о том, что чем больше торг мы даем, тем больше корни будут сближаться, что в большинстве случаев для нас не так уж и желательно. И это говорит также о том, что при увеличении торка, также что будет происходить? Будут возможно появляться промежутки между зубами. Итак, в каком же соотношении происходит это изменение торка и изменение ангуляции? Это происходит в соотношении примерно 4 к 1. То есть на каждые 4 градуса увеличения торка будет изменяться примерно 1 градус ангуляции. Если ангуляция центральных резцов в среднем составляет примерно 5 градусов, то при введении торка ангуляция центральных резцов будет меняться в сторону того, что их корни будут сближаться к середине сагитальной плоскости. Нам это важно как при лечении брекет-системы, так и важно при лечении при помощи Invisalign, потому что это привносит определенные изменения в наш клин-чек. Мы должны добавлять новые аттачменты, которые будут контролировать и которые будут противодействовать вот этому изменению ангуляции зубов. Четвертый ключ окклюзии – это отсутствие промежутков между зубами. И пятый ключ окклюзии, который можно поменять местами, это отсутствие ротации. На них мы долго останавливаться не будем. Шестой ключ окклюзии – это ключ, связанный с глубиной кривой шпеи. В своих исследованиях Эндрюс не определил, какой должна быть идеальная кривая шпеи, но он сказал, что у всех леченных и нелеченных индивидуумов с идеальной окклюзией она находится в пределах одних и тех же значений, которые можно отнести к категории плоской окклюзионной плоскости. Он пришел к тому, что окклюзионная плоскость, которая слишком сильно выражена на верхней челюсти, то есть обратная окклюзионная плоскость, она приводит к тому, что зубы будут располагаться в своем идеальном фиссурно-бугорковом соотношении таким образом, что между ними будут появляться промежутки. То есть при таком соотношении, когда на верхней челюсти окклюзионная плоскость слишком сильно выражена, тогда зубы будут располагаться с чрезмерными промежутками. В том же случае, когда на нижней челюсти слишком сильно выражена окклюзионная плоскость, то есть тогда, когда она слишком глубокая, это будет приводить к тому, что наоборот корни зубов будут конвергировать для того, чтобы зубы располагались правильно. И единственное место, где зубы будут располагаться под углом примерно 90 градусов к окклюзионной плоскости, это будет область премоляра. Все остальные зубы будут так или иначе наклонены относительно этой окклюзионной плоскости. Итак, мы закончили обзор основных ключей окклюзии Эндрюса, и в наших последующих видео мы будем освещать другие принципы биомеханики. Подписывайтесь, ставьте лайки и оставляйте свои комментарии.